Галицький продюсер, продюсер, автор сценарію Британіков, режисер Валерій Ямбурський. Актриса, яка виконувала роль Гелени Катіма, представлю Константин Ленартович зігравши головну роль. роль. Я думаю, як ми побудуємо таку е, нашу зустріч. Зразу просто... питання, якщо є. До речі, у нас дуже мало часу, не тому, що ми поспішаємо, а тому, що взагалі е, в програмі так закладено, мені так сказали. Тому у нас десь 25 хвилин є. Якщо є питання, задавайте конкретно теж. Прошу. Можно сразу про историю, чтобы точно понимать? В самом начале врач жена говорит Гетману о том, что теперь он может быть с Анной. Анна – это не родная его дочь. Приемная. Слава Богу. Следующий момент. В фильме звучит, как польская речь, украинская. То есть это было изначально с прицелом на то, что теперь фильм можно же продать и в Польшу? Знаете, на это я отвечу, потому что, в принципе, изначально в сценарии не было заложено, так скажем, разные языки. У нас звучит четыре речи. Это русская, украинская, польская и турецкая. Татарская, вернее. Да? Дело в том, что, как я посчитал, что язык это отражение культуры и какой-то определенного своего колорита. Для того, чтобы подчеркнуть, и э, даже вот там есть такие моменты, да, когда э, Катоцкий попал в плен э, данных Хмельницкому, чтобы подчеркнуть вот это, когда они разговаривают на разных языках, чтобы вот это вот было чувствовалось какое-то противостояние, подчеркнуть <к prescribed> Но теперь, раз это так удачно воплотилось, есть ли э, планы? Ну, например, да, но это уже мой вопрос к да, продюсеру. Да. Есть уже обращение с Польшей, есть, есть два обращения с Польшей и, и от Прибалтийских республик, там общий есть такой кинопродюсерский центр, который уже обратился к нам с просьбой, чтобы мы продали фильм на Польшу и продали фильм на три страны Прибалтии. Когда будет вот этот вопрос решен? То сейчас прокат в Украине? Значит, у меня, как у продюсера генерального продюсера, сейчас договор с ЮДИ продюсерской компанией на Украине. Поэтому договор, значит, мы сначала должны в течение полугода прокатать фильм по кинотеатрам Украины, а потом уже, я думаю, мы с ними договоримся, это, может быть, это раньше сделаем, и совместно будем уже продавать, видимо, в Польшу и в Балтии. Пока есть только оттуда предложение. И тоже еще вопрос к вам, к продюсеру. Озвучите, пожалуйста, бюджет картины и источники финансирования. Без бюджет картины 12 миллионов гривен. Начали, начали мы картину как бы еще снимать. Будем говорить так. Сначала был кинороман, который я написал. Я не только продюсер, я еще автор киноромана и автор сценария. Сначала был кинороман, и мы начали работать над киносценарием непосредственно. И у нас еще была старая система долларов. То есть, когда доллар был 8. И мы практически весь фильм сняли по старой цене, заложили в смета, уже было готово, все было готово. И мы начинали, когда мы начали уже работать в 2014 году, весной 2014 года над фильмом Гейтман, у нас все прошло еще, значит, будем говорить, все договора прошли по старым украинским ценам. На 13 миллионов гривен обошел. Это частные? Ну, да, это деньги Злага. Это? Кинокомпания Злага, вот она сзади меня, она обладает такими деньгами. Это... Госкино не участвовал. Госкино. Госкино не участвовал. Но госкино присвоило значит, звание или статус национального фильма Украины фильму Гельма. И что цей статус дает? И... Ну, и дает... Гордость Не только Там связано это с налогообложением С НДС Это отчасти удешевляет на 20% Услуги И дало возможность нам какие-то деньги сэкономить И направить на что-то То есть Освобождение от налогов Статус национального фильма Если мы уже будем продавать Частичное освобождение от налогов Хотелось бы Всех ну, понимаете, тут ситуация такая была, значит, вот еще когда, чем, чем ценен для меня, как для продюсера и для автора, для автора киносценария этот фильм. Кино, роман «Гетман» был написан в 13 году, перед самым Майданом. И когда начался Майдан, все говорили, что Гетман по своему киносценарию, но ну, вы сами видите. Есть аналогия, действительно. Да, аналогия, то есть он предсказал Майдан на Украине. Дальше кстати, я получил премию Александра Ле Леся Гончара за в номинации прозы за кинороман Гейтман. Вот. А дальше, если вы смотрели вместе с нами сегодня фильм, вы видели, какие отношения были у Богдана непосредственно внутри Украины, когда он победил, победил польское войско, а крестьяне не захотели. Да, да, можем... да, не захотели. Ведь до этого никто об этом не писал и не, не в царское время. Ни в советское время не писали, что крестьяне восставали против Адама Хмельницкого. И он вынужден был делать то, что сегодня делает Петр Порошенко, стал президентом Украины. Понимаете, вот это вы, вы наверное, почувствовали, Я когда, не увидели, не да, когда увидели это все на, кино, на, кино, на экране. Вы почувствовали, что те же, та же ситуация, сначала это было предсказанием Майдана, а сегодня она показывает те же события, что сегодня происходит в Украине. Поэтому это чисто мощный такой современный Исторический фильм, на который как в зеркале отражает наши сегодняшние события в Украине. А так, может... я, предлагаю поменять немножко формат нашего, вернуться к пресс-конференции, уйти от бенефиса Виктора Веретенника. Да, тут пресса сидит, оператор, есть питание, можно вам а можно еще Хорошо. одно питание до э, сценариста. Насколько події фильма соответствуют настоящим историческим подіям? Насколько вони Значит, э, прежде чем напечатать фильм детмы напечатала академическое издание Киевское, Далк, книгу напечатать. Его, его прошли через исторические четыре доктора науки, дали рецензии на этот фильм. И сегодня даже на экранах написано, что наша история потому что она очень полностью соответствует истории Украины. Все взято. Я не брал то, что было написано из снято про Богдана Хмельницкого много, раньше, много лет раньше. Я брал только летопись тех людей, которые жили во время Богдана Хмельницкого. Самуила Величко, Самовыца, Рабянки. И вот исходя из этих летописей, я и, собственно, писал киносценарий. Прошу. Тот же вопрос к режиссеру, исторические детали с точки зрения постановки именно там церемониал приема послов, как проходили совещания, насколько это исторически оправдано. Дело в том, что сегодня толком-то, в принципе, мало очень информации про это время, к сожалению. Поэтому мы как-то старались, конечно, это наше представление, части, да, мое представление, но как-то старались это причесать так, чтобы это выглядело. Это консультант эпоху. на площадке именно при постановке а, Консультант у нас, конечно, был, который... Ну, представление наших консультантов, к сожалению, в общем, если брать то время, вот действительно такое же, как и у нас, будем говорить. Это у вас выкликла какая по непоразумению? Ну да, в некоторых моментах были сомнения. Могли Например? при совещании себя с... Хмельницьким, ну, от його другі казаки, так з нього знаю. А ви розумієте, справа в тому, що це ми зараз е, звертаємось і трошки, ми ще не, не ми ще не звикли, ми ще не відійшли від цієї штуки, яка називається прогинчик. Так? Mm -hmm. Тоді такого не було. Ви знаєте історію, mm -hmm. як, ну, субординація, як, як субординація. Та всегда була те, те коло чотирьох-п'ятьох чоловік, які його оточували, це були побратими. Звідти пішло слово да побратим. І товариш, а побратим. Чому? Тому що тоді була довіра або недовіра. Якщо вибирали його, то він був на рівні. Він не, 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 не кінчився тим, що він гетьман, а він просто був як керівник їх. Вони могли прислуховуватися, вони сказали, хмелю, ти не правий. Оця демократія, яку сьогодні, так би мовити, ми досягаємо тільки, тоді вже була. Это важно. Ну, я бы сказал так, что э, люди, которые помогли ему э, прийти к власти, да, помогли ему там, с этим восстанием, близкое окружение, их было не так много. Э, они могли себе позволить наедине с ним разговаривать, э, я уверен, не так, как э, там, при людях, а, там, может быть, э, при, э, при низших социальных скажем, слоях. Ну, да, он ее представлял, и великий и да, это да. Для треба. А, а там уже а сам на сам, сам один на один они вполне. Ну, я тебе не представляю э, даже ситуацию, да, когда э, э, вот вместе сидели, с одного котла ели, и тут началось все. А ну не только пошли? с его побратимами, даже вот когда с польским королем вот эта сцена, когда он говорит, я признаю тебя об этом феминистским, ну как-то вот... Нет, я не историк, поэтому я вот спрашиваю. Ну, в я, то я время скажу такое вам... было обращение. А -а -а. Так обращались в то время. Это 350 лет назад. Смотрите, Критик это человек, который говорит, как бы он это сделал, если бы он умел это делать. Поэтому предлагаю вам снять свое кино на эту тему и, в общем-то, выразиться. Мы это представили себе так. Мы я, не думаю, мы я, я не все... думаю, что это критично. Если что-то там по мелочам вам не, не понравилось, то... Так, -то -то не -то не мы не для того, чтобы мы говорили Боже, Боже, что-то Еще же, очень что важный момент, на что, наверное, каждый из вас обратил внимание, те из тех, кто видел все, все, сейчас только что этот фильм прошел. Это то, что не взята была тема, какая была всегда, когда мы увидели на, на памятнике на, рядом с Софийским собором Богдана, Богдана Хмельницком на вздыбленном коне. Значит, когда мы снимали фильм и когда, когда готовился сценарий по этому фильму нужно было найти другое решение. Не то а десятки фильмов и десятки раз десятки писателей сняли и написали про Богдана Хмельницкого. Мы нашли другую линию. Мы нашли линию совершенно другую. Его личная, Главное это его личная жизнь, его отношения с Еленой. Это действительно дважды она его предала. Он за нее единственную битву. Это, великий полководец проиграл в своей жизни великую единственную битву под Берестечком, когда ему вторично зарадила Елена. Это главное. Елена, она тут с нами тоже сидит. Потима Горбенко. Потима вы украинка? я одесситка. Одесситка. Просто вы действительно настолько продуманно собрали вот такую гордую польку, которая несет сюда вот такую шляхетну. А в Одессе все такие. А я знаю, потому что я тоже с Одессы. Кто был, может, из каких-то известных карачек для вас примером? Вдохновлялась, смотрел картины, делал кино. Польская. И польская, но скажу больше, что Почтю на, на мой образ повлияла походка и Осанка Бриджит Бардо. Серйозно, да, да, да. я прям А Можна Майне етичне питання. Оксана Дума, журнал Ексклюзив Стайл. Ми знаємо, що історія україно-польських стосунків ну, не лісні якимись дуже хорошими сторінками. Останні 10 років ми живемо в режимі примирення і взаємного прощення за те, що і там. Українська сторона не завжди гуманно ставилася до, по, до польської, і навпаки. І своїм фільмом ви підкреслюєте, що все ж таки ми повертаємось до того протистояння, яке було багато-багато років тому. І тут ви говорите, що польська сторона зацікавлена в купівлі цього фільму. Смотри, діло в тому, що ми. пытались провести какую-то, знаете, чтобы поломать сегодняшний день или провести какую-то аналогию с сегодняшним да. Был исторический факт. Был факт конфликта двух мужчин за женщину, который перерос в какую-то другую форму в народное восстание, а потом кто-то называет это восстанием, кто-то называет это бунтом. Да? но это было. Почему это не показывать? Это во-первых. Во-вторых, хочу сказать, что у нас был консультант по польскому языку, именно полячка. И она, когда посмотрела, консультировала нас, прежде чем консультировать, она посмотрела фильм, да, перед озвучкой, она вот посмотрела, говорит, вы знаете, ну, ваше кино надо показывать в Польше. Я говорю, ну, мы же показываем, что Украина против поляков, да, вот, не-не, вы как-то так это показали, поляки не, не Вы знаете, я дополню немножко. Это то, что показано в нашем кино, это непосредственно исторические факты. Все факты исторически подтверждены, я говорил, историками, докторами наук, которые подтвердили, что это так. Мы же не говорим сегодня о том, что если мы, у нас сегодня отличные отношения с Германией, мы же не говорим о том, что нельзя снимать фильмы про войну или Отечественную войну. Мы снимаем же эти фильмы, это же история. как были. Историю как было. же не выкинешь. Да. Это исторический факт. Все, что здесь показано, это, ну, мне просто приходилось немножко домысливать, особенно эту любовную тему. А, все, а вся тема войны, вся тема прихода к власти Богдана Хмельницкого, это непосредственно история Украины причем обратите внимание то что вот э, показано в фильме э, ситуация э, с точностью да наоборот да то есть вот зеркальная ситуация того что сейчас происходит с Украиной ну, да, да, да. вот зеркальная ситуация э, также э, э, Украина сегодня оккупирована часть Украины. Также сегодня Украина ищет пути решения, как защитить свои земли. Все повторяется. В историю ничего нового не происходит. Просто с какой-то периодичностью происходит повторение каких-то событий. Потому что человечество ничего нового не, вы... не придумало. Эмоции есть определенное количество эмоций, да. И хочу обратить внимание. Хочу обратить внимание, что е підчорнено було, що все-таки і ізнач... Я не кажу, що треба ламати, крушити й бити, але мислити, діяти, і сьогоднішнім днем теж воно перекликається. Треба обов'язково. я хочу, е, ваше увагу, що, на операторську роботу, Володя, просто потрясающе сработав, е, великолепные кадры. чувство построения кадра, ну, ну мастер, одним словом, это я как режиссер говорю. Это четвертый, четвертый фильм в моей карьере, и я работал, так получилось, что у меня в каждом фильме были разные, разные были операторы. Ну, в общем-то, я думал, что когда снял день переможенных, что я нашел своего оператора. Но так случилось, что сегодня зимовец Виталий Андреевич, он болеет. и Uh, у меня был острый вопрос, uh, кого найти, кого подобрать, и я очень рад, что как-то так судьба свела, что именно с Володей я делал этот uh, фильм. Uh, yeah. що, може, хтось у когось є, а то він так одиноко сидить в стороні і вже не смотрю, пальчики звучать по сторону, на ньому забули. Да, є, є питання, так, скажіть, будь ласка, де проходили зйомки? І з приводу масових зйомок, скільки працювало операторів, де ви набрали стільки чоловіків для, для цих масових. Я, Андрійчо, а, десь, зйомки приходили в Облюс в Ольвовській області. ми ви бачили старинні замки, Олеський алейські замки, <кій> А камера была одна. Там. Одной камерой мы выполняли все работы. А давай вы сколько человек набрали? Все, все, слава Богу, еще не все уехали из Украины. Нет, ну то тобто вы просто сбирали кастинг? кастинг мы конечно, по типажам. Ну, это процесс. надо максимально, насколько это возможно, показать ту эпоху, потому что все-таки каждую эпоху как-то определяют типажи и лица. Да? Вот когда мы смотрим фильмы 30-х годов, такое ощущение, что на этой планете жили совершенно другие люди. Они отличаются от нас своими лицами, взглядами, глазами. Смотришь фильмы 60-х годов, опять другие совершенно лица. Да? Ну, в общем -то. Ну, это актеры, или это обычные люди, или это какие-то спільноти патриотичные, или а, кто то э, Так скажем, это и актеры э, массовых сцен, это и э, люди, э, кто-то э, был там на площадке, было интересное лицо. Но фактически они все в массовых сценах. И были ребята-каскадеры, может... которые с нами работали да. на лошадях. Но хочу сказать, что в этом фильме, наверное, нет, это тот редкий фильм, когда не люди на лошадях катались, а лошади на, лю на людях. Потому что лошадей мы покатали, дай Боже, на всю жизнь оставшуюся хватит. Как это? Я еще хотел сказать, э, рядом сидят нет, два главных героя, и Богдан Кменицкий, и непосредственно Гелена. Вы знаете... Даже в процессе, когда на киносъемках я бывал, такая мысль в голову пришла, основная, что не было бы Елены, возможно, не было их Хмельницкого. Понимаете, насколько она смогла сыграть такую роль в его жизни, во-первых, она привела его к тому, что он стал Гетманом. а во-вторых, он впервые привел Украину к независимости. Я хочу еще сказать, когда мне задавали тут вопрос, когда я выходил уже после съемки фильма, так с Москвой, почему вы не показали значит, Переяславский договор. Я специально не дошел до Переяславского договора. И, кстати, как, такого Переяславского договора не было. Был только союз Богдана Хмельницкого с московским царем Алексеем Михайловичем. Союз, военный союз. А нам немножко сейчас говорят, что, значит, и даже, знаете, в первом чтении гимна Украины был, ой, Байдана, Байдана, что ж ты видал Украину москалям проклятым. Вот это такая была фраза. Не отдал. Он просто вступил в военный союз, как независимая страна Украина была. Она не была подвластна Москве в то время. Это после смерти Богдана Хмельницкого Москва уже подчинила Украину. Ну и существует такая достаточно очень веская версия, что когда Россия ввела войска на территорию Украины поняв свою ошибку, Богдан Хмельницкий очень сильно начал болеть, переживать, и это повлияло на его скорую смерть. Можно вопрос Константина? Я понимаю, что актер с таким опытом вы уже переживали в предыдущих своих ролях много чего, и навыков каких-то новых там, приобретали, коня на устанавливали, останавливали, там, махали. Но, возможно, что-то было в этом образе, именно в этом фильме, что вы как актер для себя І розкрили таку послугу, що на підлітну ранку, і определенний навик А, ну, Завжди ще заходиш, звичайно, в кожній ролі. А я дуже вдячний, що не зустрівшись з режисером, який мені багато чого підказував, тому що він дуже добре розуміється на історії, ви можете поговорити дуже серйозно на цю тему. І оці направлення, які він давав. Які ну, в мене особисті, якісь були прочитання, тому що в мене настільна книжка це була, звичайно, Ліна Костенко, Берестечко. Десять років вона писала цю поему і е, дуже аналізувала, проаналізувала цей стан, е, це давало. А звичайно, в процесі роботи е, ну, були, як завжди, і муки, і якісь переживання, чи вийде, чи не вийде, тобто яких, яких, з якихось сцен. Але, розумієте, а, мене би, основним а, мотивом все-таки внутрішнім, а так мене і тато виховував колись, то, а, я знаю, що людина, яка має гідність, найпотужнішою рушійною силою було поняття гідності. А, тому, як хто ставиться до цього фільму чи до ролі, як -то, що, але не буде гідності? Нам капець, то есть вы низкое, в звук вкладуваний е, вот, Да, да. первочнуть. Інша справа, що він не ходив, як то кажуть, як піонер з рукою ні. Тому що я ж кажу, всякі переживання є. Але момент оцей, він мною керував, що при будь-якій ситуації треба вставати і працювати, вставати і йти. Щоб з тобою не сталося, людина мусить рухатись вперед, тобто поняття гідності. Я це маю на увазі в широкому розумінні цього сьогодні, тірзання дуже було сину, це входить ну, обов'язково. Це входить, обов входит, тому що ми живі люди. Ми любимо класика. Пусть ми любимо Ми да звичайно. Ми любимо. Ми ненавидимо, ми рівнуємо. Ми е, ще багато цих почуттів, які нами керують. Звичайно, що я е, свої почуття підкладав. Звичайно, що це було на, на а єдине, що я не міг. Любити так, як люблять сьогодні, за пляшку пива, вже далі можна продовжувати все. Я розумію, що тоді не було трошки, так було по-іншому. Якась стрим, і пива тоді не було. <реш> Окей. А, тому, тому це такі це такі дотримання, якісь були, тому що не можна в кадрі про Богдана, скажімо, о, чувак, поїхали, поб'ємо там тут. Розумієте? я про це. А, а можна ще одне питання? Одне питання. Ну секундочку. Я один момент расскажу, чего не, мы не коснулись. Вы, наверное, все слышали музыку, которая была в фильме. Многие ко мне подходили и говорили, что мороз по коже идет, когда музыка. Значит, мы просто с нами не присутствует композитор, великий композитор Андрей Таборко, который написал музыку к фильму Гейтман. Так, да, я не знаю, як його режисер знайшов, але в них була співпраця колосальна. Можна одне питання до пана Константина? Із всіх героїв цього фільму, чи не вважаєте ви, що все-таки на авансцену, як геніальна актриса, все-таки вийшла Фатіма? Чи є у вас таке відчуття? А я навіть зараз задали запитання, я навіть про це не подумав. Якщо це так, то це дуже класно. Якщо це так, то це дуже класно. Тому що жінка, вона ну, мусить навіть так бути. Тому що я ні в якому разі ми не ставили задачу знову таки бачите, дуже добре, що ви так підмітили і мені зараз сказали, це ви для мене зробили відкриття. Це класно, тому що ми не ми, ми, ми як не п'ялили Богдана на, на передній план. А от по ролі і про доспродослідження, все-таки жінка, як грає в нашому житті велику роль сьогодні. І тоді так було завжди. Це класно. За великим ну, мужчина завжди ну, стоїть велика жінка. Ну, все, все дякую. дякую. Thank you.